Ребятки, я пришла на выставку «Лоскутное шитье. Новогодняя тема». Посмотрите, какие рукодельницы. Какие красивые панно сделали. Вот такая елочка. Она здесь, в доме офицеров, стоит каждый год. И по-разному ее наряжают. Посмотрите, какое большое панно. Вот это да! Представляете, какое одеяло? Это ручная работа. Просто потрясающе. Представляете, из маленьких лоскутков это мастерица, как все это продумано. Все, какую красоту она сделала. Какая прелесть. Ребята, а вот какая красота. Цветочки. Воспоминания о лете. Накроешься таким, и сразу станет тепло. Вспомнишь лето. Какую красоту. Очень красивые работы.